рад тому, что апрельская война не принесла Азербайджану никакой пользы. Об этом заявил в пятой части ряда интервью под названием «Поговорим искренне» Серж Сарксян об апрельской войне третий президент Армении Серж Сарксян. Вопрос: как апрельская война повлияла на мирные переговоры вокруг карабахского урегулирования? Ответ: я рад тому, что нам удалось сделать так, что эта война не принесла Азербайджану никакой пользы. Помните, как Алиев сказал, что за закрытыми дверями его вынуждают признать независимость Нагорного Карабаха? Это заявление самым прямым образом свидетельствует о наших дипломатических успехах. Вопрос: были ли какие-то улучшения в переговорном процессе после апрельской войны? Ответ: в числе наших дипломатических успехов, бесспорно, были и заявления в Вене и Санкт-Петербурге. После военных действий Минская группа ОБСЕ выступила с заявлением о том, что трехстороннее соглашение о прекращении огня 1994 года остается в силе. Вопрос: можно ли было использовать достижения на дипломатическом фронте в пользу армянской стороны? Ответ: страны-сопредседатели Минской группы выступили с заявлениями на высоком уровне, согласно которым необходимо создать международные механизмы расследования инцидентов. Это чрезмерно важное достижение. Теперь вопрос в том, как мы могли использовать результаты апрельской войны и почему после апрельских событий 2018 года революционные власти проигнорировали и не смогли использовать достижения апрельской четырехники. Это один из пяти ответов на эту тему. Сержу Сарксяну нечего скрывать, говорится в видеоматериале. Есурахэм. Որ մեզ հաջողվեց այնպես անել, որ այս պատերազմը որևէ օգուտ չբերեց Ադրբեջանին։ Հիշում եք Ալիևի հայտարարությունը, երբ նա ասաց, որ փակ դռների հետևում ինձ ստիպում են ճանաչել Լեռնային Ղարաբաղի անկախությունը։ Իհարկե, այս հայտարարությունը վկայում է, շատ ուղիղ ձևով վկայում է մեր դիվանագիտական հաջողությունների մասին։ Մեր դիվանագիտական հաջողություններից էին նաև անշուշտ Վեննայի և Սանկտպետերբուրգի հայտարարությունները։ Ռազմական գործողություններից հետո ԵԱԿ Մինսկի խումբը հայտարարություն տարածեց, որ ուժի մեջ է մնում 94 թվականի հրադադարի եռակողմ համաձայնագիրը։ Մինսկի խմբի համանախագահ երկրները բարձր մակարդակով հայտարարություններ արեցին, համաձայն որոնց անհրաժեշտ էր ստեղծել միջադեպերի հետաքննության միջազգային մեխանիզմներ։ Սա չափազանց կարևոր ձեռքբերում է։ Այժմ հարց է, թե մենք ինչպես կարող էինք օգտագործել ապրիլյան պատերազմի արդյունքները և թե ինչու 2018 թվականի ապրիլյան իրադարձություններից հետո հեղափոխական իշխանությունները անտեսեցին և չկարողացան օգտագործել ապրիլյան քարորիայի ձեռքբերումները։